моя жена, дочь Виктора Михайловича, когда мы только начали встречаться, сказала, что потом узнаешь, что у меня папа. Зачем мне папа совсем ознакомиться? И мы уже поженились. Прошло некоторое время, только после этого Ильга сказала, кто ее папа. А Виктора Михайловича я увидел в первый раз как человека, который обращается к нам. Это когда он записал обращение на нашу свадьбу. И он со свойственной ему легкой, остроумной, тонкой манерой сказал, что я вам желаю, чтобы у вас не отобрали то, что у вас уже есть. Виктор Михайлович всегда это удивительное чувство юмора, где есть всегда второй и третий план. Виктор Михайлович знает вся страна как абсолютно выдающийся писатель, драматурга, сатирика. Сейчас так уже не умеют владеть словом, когда, казалось бы, в короткой форме, но настолько многослойно, деликатно и в то же самое время точно обозначается тема, и в каждой строчке звучит как самоирония, так и глубокое философское осмысление. Виктор Михайлович и в жизни был такой же. Гораздо лучше Виктора Михайловича, конечно, знают мои дети, для которых сегодня это очень большая человеческая трагедия, потому что ушел дедушка, который к ним приезжал и проводил с ними целый день, и читал им книги и находил внимание и слово для каждого, при этом уважая свободу каждого. Виктор Михайлович как-то всегда мог держать вот эту дистанцию. Он и здесь, и в то же самое время ты всегда понимаешь, что есть грань. Мы с ним никогда не обсуждали никакие, естественно, там, политические или какие-то другие темы. Это было бы странно в домашних условиях, но меня всегда удивляла его удивительная деликатность общения с детьми. Ну и, конечно, совершенно отдельная история – это то чувство любви между Виктором Михайловичем и его дочерью. Ну, это такая тема отдельной большой книги. У них было такое абсолютно невербальное взаимопонимание, которое, конечно, останется навсегда. Я смотрю сейчас на Виктора Михайловича, насколько даже уйдя в мир иной, он остается красивым. Вот он был и остался таким очень красивым человеком и очень большим литератором. Спасибо всем, кто писал добрые слова, звонил, выражал слова соболезнования семье. Нам всем действительно очень тяжело, мы потеряли очень близкого и очень